Вот у нас улица Восточная, дом 8. Компания «Союз» себе прихватизировала кусочек в 1 гектар от нашего леса. Вот можете убедиться, что здесь такая приятная тропинка и сосновая роща. Вот. Ну, теперь она в владении компании «Союз». В принципе, всем все равно. У нас забор с колючей проволокой, как на зоне. Вот. А здесь школьники убирались и так далее. Вот. Компании «Союз» я здесь не видел, когда нужно было мусор убирать. Как-то так.